Айка. Ребенок счастлив. Он уже теперь не закрытый в ванной. Он теперь везде. Ребенок счастлив. Зая, ты счастлив? Господи, мурмышка. Мурмышка. Ты ж крохотный, господи. Никого не боится, ничего не боится. Такое ощущение, что жил в этом доме всю жизнь. Ну, характерный мальчишка. Характерный, конечно. Ничего не могу сказать. Прям характер.